Пашина Малёванный, Эдуард Николаевич, э, боец 11 батальона Киевская Русь. Ну, будем говорить, бывших не бывает, так и есть. Боец 11 батальона. Сейчас уже комиссован, потому что из-за ранения и контузии. Вот. А остался здесь для того, чтобы блин, помогать батальонам. А как жить? Я вам говорю, как жить. Надо объединяться, надо подниматься. Не просто ходить прогуливаться вот здесь, а быть здесь, а собираться. Объединяться в группы, создавать организации, вот эта организация, которая батальонное братство, предлагать свою помощь, предлагать свои услуги для того, чтобы или легитимно работала наша власть, или ее просто на всего надо убирать, потому что она не работает, она только создает коррупцию, она создает... Свои, вернее, она э, легит, э, делает свои денежные махинации во время этой войны. Вот надо вводить срочно военный стан, надо делать полную мобилизацию, надо нормально забеспечивать вооружением, хорошим техникой. И не надейтесь, люди, на Запад. Нам надо, потому что Запад смотрит на нас. Или мы победим, или мы сдадимся. Но мы никогда не сдадимся. Костями ляжем я, если, если враг пойдет, прервет эту оборону, пойдет сюда, я пойду то же самое. Хоть я и с одним глазом, но все равно пойду. Мой побратим тоже пойдет. Будем воевать. Потому что мы свою Украину не сдадим этому блин, агрессору. Но его надо выгнать с территории Украины. Надо для этого делать, надо объединяться. Потому что там сейчас стоят наши ребята, наши побратимы. Им надо помогать. А чтобы помогать, надо, чтобы тыл у нас был сильный и защищенный. А для того, чтобы был тыл защищенный, надо объединяться и ставить в позу зю наше государство, которое возомнило себя олигархами и э, преступным элементом, я буду, буду говорить. Потому что если эта власть не спроможна, ее надо выгонять, оставить людей, патриотов настоящих Украины, и их, чтобы они нормально могли забеспечивать и э, техникой, и вооружением, и наводили лад в Украине. В конце концов, сколько можно терпеть вот это бездушие и ну, я не знаю, это бандитизм самый настоящий. Другого я просто ничего не вижу в этой ситуации. Дальше жить только так. Один из, ну, может, нестандартных не методов Окончание этой войны – это взять всех детей, великовозрастных наших правителей, детей. У них всех дети от 20 и старше. Пузом проопереть их через полигон и выставить на передовую. И война закончится быстро. Это один из методов. Остальные я вот вполне согласен с моим побратимом, с Эдуардом. Надо что-то делать, надо объединяться, надо не пассивно... Пора правительству понять одно, что они слуги народа. Мы служим народу Украины. Для этого мы здесь. Для этого мы создались, чтобы дать им возможность хотя бы еще раз понять, в конце до концов, сколько можно только в первую очередь ставить свои денежные финансовые интересы. Для чего вы живете в этой Украине? Если вам что-то не нравится, пожалуйста, есть Чернобыльская зона, могу предложить. Пожалуйста, создавайте свой парламент, создавайте свое государство и там спокойно себе живите. Не нравится, уезжайте ну, куда-нибудь, где, где вас примут. А людям скажу одно, не надейтесь на наше государство, не надейтесь на... Запад. Запад сейчас именно и смотрит на нас. Сможем мы эту... Вот эту мразь, я по-другому никак не скажу, Луганскую, Донецкую и Российскую республику, вот эту мразь, которая пришла на нашу территорию Украины воевать, можем мы ее снять, победить? Да, мы ее можем победить, но мы должны сгуртуваться, мы должны нормально здесь быть сильным тылом чтобы люди поняли одно, что если мы будем вместе, мы сила. Почему был Майдан? Потому что были люди, люди поднялись все. Почему сейчас руки опустили? Для чего руки опустили? Что у нас закончился Майдан, у нас закончилась война, хорошо все живется всем? Нет, нам не хорошо здесь живется сейчас. Я не могу спать ночами, потому что я знаю, что мои побратимы сейчас, в Никишино, первая, первая или вторая рота, не скажу. Вторая рота находится в оточине. И не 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 подвезли, и не, не подвезли и раненые, которые там сейчас умирают, потому что они могут забрать. Так что мы, спо можем спокойно жить? Да я не могу спать спокойно. А если я не могу спать, значит, почему вы спите спокойно? Народ, поднимайтесь, а не спите, не думайте, что авось будет, это не пройдет, авось не будет. Если вы не подыметесь, этот этот враг будет здесь, не через несколько дней, но он будет здесь. Задумайтесь над этим, навоз не будет, навоз не пройдет. Надо подниматься и объединяться. Спасибо за внимание.